Красный маховик представляет собой небольшой по размеру гриб яркого приметного окраса, относится к семейству болетовой и считается одним из самых маленьких среди маховиков. Оптимальным временем для плодоношения является период с августа по сентябрь. Рассматриваемый вид предпочитает место с теплым климатом, даже при незначительном похолодании прекращает свое развитие. Чаще всего произрастает в лиственных лесах, на полянках и опушках склонов оврагов. Данный вид относится к категории съедобных грибов, как и другие разновидности маховиков, однако красному присвоена 4-я категория пищевой ценности.